комплекс, состоящий из двух отелей. В отель Пальма находится на второй линии через дорогу. Дорога активная, на отель Бич. Я поняла, какой На Амаби. Ветра нет. Тихо. Песчаный пляж. частичный вид Итак, на отель Бич, территория компактная, основной ресторан, два а-ля карта, но а-ля карта не входит в систему, соответственно, за доплаты. В отеле около 200 номеров. Все стандарты. Стандарты все плюс-минус одинаковые. Максимальное размещение. 3 плюс 1, но ну реально 3 плюс 1 не поместится. Так, барчик у нас здесь. Светленько. Значит, семейные номера. Туристы с семьи могут селиться в отель, на ну, отель Пальм, который через дорогу. Там максимальное размещение 2 плюс 2, номера побольше 50 квадратов. Здесь максимальные номера по 30-35 квадратов. Здесь у нас променад, который ведет прямо до центральной улицы Наама, очень удобно. преимущество это песчаный заход по логии, и отсутствие ветра это нам близость нам и плюс это сетевая, сетевой отель соответственно все стандарты проживания обслуживания будут выдержаны отель приятненький вот пляж приятненький. Бар на пляже. Какой бы ветер здесь не был, какой бы февраль бы не был, здесь всегда туристы купаются. Поэтому это его основное преимущество. Самое главное. Отель расположен почти в центре бухты Наама. Соответственно, расстояние в одну сторону и в другую плюс-минус одинаково. Реновации в номерах, конечно, была не очень, скажем так, давно было. Но преимущество отеля самое главное. Тут на лицо. Ветра нет. Песчаный заход. Кому кораллы подальше.

вот он променад Есть дайв-клуб Кому хочется, нужно попробовать Аптека обязательно Компактная, очень уютная территория Не нужно далеко ходить Никаких лишних движений совершать не нужно Это Мне нравится В отеле отель И один перец. Один. Спасибо. Салатики. Все красиво. Сладости.

И сладость красота. Очищенная, все красиво, все хорошо.